дорогу, перенес хорошо, была хорошая машина реанимации, то есть э, с комфортом, совсем, есть, все препараты, как бы все, он был подключен, то есть дорогу сказали, что перенесли очень хорошо, без каких-либо приключений. Я еще я... осталось, кто мне сказал. Про что именно? Еще а. я, я. я пришла с ребенком с улицы, позвонила Вячеславу, ответил врач и сказала, что у моего мужа обестрельное ранение в шею. То есть мне никто не позвонил, ни София Скиба, кто из руководства, никто из военных со мной сразу не связался. Докурировали, докурировали. Нет, я естественно сразу не поверила, потом, как я знаю, что мой муж очень как бы осторожен в плане за рулем во всем, он как бы очень щепетильный и то есть, ну как бы очень осторожен, я как бы я знаю его. И я как бы не поверила, думала, что это какая-то шутка. Я как бы звонить э, Софии, звонить всем ребятам, никто как бы на связь, ну не вышел сразу, потом. Я еще раз перезвонила врачу и сказали, что как бы это не шутка. Врач на меня как бы накричал, говорит, девушка, я что каждый день здесь шутки, шучу. Ну, я начала как бы связываться с руководством совсем. Меня успокоили, говорит, со слайком все хорошо, огнестрельное ранение. Ну, он в сознании, как бы все хорошо, не переживай. Ну вот, как бы это я сама узнала, если людей выбивала всю информацию. Вы видите, это же не сам. Видите, же не сам. Нет. Его отправила София Скиба, она непосредственно его руководитель. Она его туда привезла, как бы, она договорилась за эту съемку, и к ней подошел неизвестный человек, предложил в этой всю театральной постановке поучаствовать. Она предложила роль себя. Ну, естественно, по этическим, по моральным всем соображениям, как бы девушку сказали, что не будут заламывать. И она позвала Вячеслава. Как бы сказала, Славик, и иди. Она аргументирует это тем, что как бы я знаю, что он очень хороший актер и что очень хорошо сыграет. вот так. На данный момент э, да, э, врачи как бы ну, я спрашиваю, вчера вот мы приехали здесь. Я спрашивала у заведующего, сказали, что на данный момент э, все препараты есть, но как чего-то будет не хватать, как бы сразу свяжутся со мной или с мамой как бы, и сообщат. Но, говорят, готовится, что реабилитация будет как бы долгая и то есть, дорогостоящая. Вот вы написали в соцсетях тоже о том, что идет сбор на вашу карточку. Да, Только значит, на Олимп, ну, 5 схем. деньги. люди помогают. Э, да, люди работать, по потому, помогают, конечно, люди помогают, друзья помогают, люди за границей, с России как бы, за границей Польша, как бы люди помогают, много, то есть даже незнакомые люди делают мне переводы лично подходят друзья, люди, ну, которых я не знаю, но помогают, да, то есть mm -hmm. спасибо нашим людям, что как бы не, не остаются равнодушными в этой ситуации. Потому, да. Что говорят военные, они сразу случившегося, как бы сегодня у меня был звонок, спустя как бы, это все случилось в четверг, 6 числа, а со мной только сегодня связались, сказали, что встретятся как бы завтра. Mm -hmm. До этого ко мне никто не подходил, э -э, моральной, материальной помощи никто не спросил, как чувствую себя я, как чувствует себя наш ребенок. Мама, папа, родные, то есть ну, никто не поинтересовался из военных. Абсолютно никто. Самое самом вы его его э -э, В суде его Он извинялся? Что он говорил? Нет, извинений у не было, когда его привели. Он, ну, то есть я видела в глазах вообще, что он не осознает свою вину. Ну, как бы человек с равнодушным абсолютно взглядом.